Пролетело лет немало с той поры, как в первый раз старец в Туле, не лукавя, начал святичий рассказ. Жили-были, охраняли древних русичей края. Были войны, отстояли, были праздники, не зря. Деды-прадеды порою говорили, не таясь: нынче живы мы с тобою, ну а завтра помолясь. Так вот, жили, не тужили, в летопись писали дни. Все, что было, это были, Туле дороги они. Стихли грозных схваток гулы, в прошлом войны мир настал. Что же завтра будет с Тулой, старец в летопись вписал. День прошедший угасает над притихшей упой. Что же в будущем? Кто знает, что ждет город наш родной?